оккупация Белоруссии продолжалась 1133 дня. И каждый день гитлеровцы планомерно и жестоким образом истребляли мирное население. И результаты расследования уголовного дела о геноциде и процесс, который скоро завершится, по мнению гособвинения, полностью подтверждает, что то, что делалось гитлеровскими захватчиками в отношении мирного населения, это самый настоящий геноцид. То есть истребление жестоким образом мирного населения, которое никоим образом не могло оказать никакого сопротивления.